Положение опять, потому что я ничего не нажала. Ну, и я решила сделать дальше такой фильм, и потом, ну, я для начала это реально не хотела делать. Потом уже поняла, что это круто, и решила сделать... Ну, короче, вот такое произошло. И теперь у меня есть такой фильмик. Ну и, короче, так пошло, что я решила сделать такой фильм. Где я? Да нет у тебя. Где я? Вот ты, вот. Чего надоело? Ты Санта-Клаус. Ты Санта-Клаус. Мой кук где? Вот. Это я вообще-то, если ты не знал. У меня есть хэллоуинский скин. У меня есть мой летний скин без рюкзака. Это мой зимний скин в доме. Когда на улице. Когда уже март. Где-то февраль. Я гуляю без куртки, если не холодно. Ну, короче, это мой уже летний скин с рюкзаком. Это мой весенний скин без рюкзака. Это мой весенний скин с рюкзаком. Где мой... Ну и сейчас буду делать свой зимний скин. Повернитесь вот сюда. Вот тут будьте, ребята. Так, просто берем мелом. Это какой зимний? Надеваем маечку. Надеваем, когда я гуляю на улице. Опа. Для начала разобьем руку. Я люблю. Какие-то перчатки. Перчатки Таноса. Так, бери. Она будет одна перчатка. И, короче, просто это вот типа будет... Я порезал пальцы. Короче, раскрасил фломастером. Да, подождите. Я сделаю свой скин так. Для начала делаем это. Давай. Конечно, шапка лучше. Чем? Потому что в этом фильме я всегда мальчик. Меня зовут Саша. Такая мальчика, конечно. Вот курточка мне все нравится. Кофту обязательно. Кофту. Вот такая. Еще. Вот такой с капюшончиком надену. Да надевай. Жалко, что перчаток не добавили. Может, в следующем обновлении добавить. Вот такой будет у меня скин. Но куда же без повязки? У меня всегда, почти всегда. Это будет, почти всегда у меня скины бывают. Часто очень у меня они с маской. Вы замечали это? Во, мой скин. Дай. Там есть один подвох. Мы не видим, что там есть еще такая закорючка, типа, вы видите. Я ее только что надела. Дай. Ее будет 2 слоя. Ты будешь свой скин делать? Да. Стоп. Сейчас я... Так, берем вот так просто. Вот так надеваем. Вот тут немного видно желтое. И вот так
такую штучку. Теперь сохраняем этот скин. Ой. Да, давай. Синий. Да хорошо, хорошо, хорошо. Только не кричи. Такие разные. Теперь можно убирать все. Да-ра-та-та-та. Короче, выбирай, какой у тебя будет мелен. Где-то. Тоже хорошо вспомнили. Бессмертие вкалять. Бессмертие. Короче, бессмертие. Мой синий. Короче, все. Так. Майка будет у тебя? Нет. А защита? Я своему мелу на защиту забыла надеть. Где-то. Знаку. Нет. Это вообще геройский. Это на 9 мая. Так, Степа, короче. Нам нужен зимний скин. Вот в эту кладкой пользуйся. Короче, как они будут вот такие? Не, да. Держи. Да, давай, надевай. Ура! Сапоги какие? Синий. Синих нету. Вот такие вот кинем. Так, понятно. Какая шапка у Щенки или обычная шапка, короче? Обычная. Насти. Держи. Вот такая курточка, вот это будет. Какая курточка? Куртка какая? Тоже меня укрыл. А, это жилетка вообще. А не, это куртка. Короче, пофиг. Так, ага. Будет шарф. Вот такая фигня или вот такая фигня? Такая фигня. Иди на. Опа, все. Сохраняем. Да. Нравится тебе скин? Это синий. Короче, все. Нравится? Нравится? Синий. Бррррскибивидо. Нет. Нет, не видишь. Все. Можем брать твой скин. Скибивидо. Скибивидо. Степа, куда сегодня пойдем? Я Мику. Степа, ты зачем, как у меня, куртку надел? Зато у тебя рукава до дна, у меня нет. Ура! Не. Это я вообще. Чтобы было отличие, я разные шапки. Видишь, что отличие? Вот. У меня вот такая рука, а у тебя чисто. У меня вот такая жилетка, а у тебя до конца куртка. У меня шапка-ушанка, а у тебя вот такая синяя шапка. У меня вот такая повязка черная, а у тебя желтая. Понял? Да. Отлично. Где ты? Где твой скин? Покажи. Ось. Не, покажи пальцем. Подвинь. Ось. Вот этот? Да. Да.